этим улиточкам не страшен ветер. Вот, смотри. Аж глаз согнулся от Миросима дуновения. Ну что, сегодня у нас улитки дома. Еще класс. Хорошо, не червяк. Мама, ты что, думала? Я уже все ожидаю от вас. Мама, ты что думала? Ладно, пусть Мама, ест. ты что думала, что мы червяка принесем? Вы же можете. Ну, мы принесли, конечно, улитку. Молодец. Молодцы, что улитку. Улитки симпатичнее, чем червяк. Да. Мама не боится улиток. А когда у улиток есть бабушка, то у них есть огурцы, капуста, большая коробочка. Наверное, улиткам Ой, понравится. моя у нас. улитка на огурчик смотрит. Ой. Сейчас они наедятся и спать лягут. И вы тоже ложитесь спать. Ой, она там какает. Снова? Да. Котик. Котик есть. У них ротик есть. Мама, вот моя улитка огурчик ест. Похоже, они любят огурчик. Что находят на улице, то и кушают. Мне кажется, они в первый раз знакомятся с огурчиком. Вон как глядят на него, глаза в огурцы. Что это вкусное такое? А там будут искать огороды с огурцами. Это кушает. Завтра выпустите их? Костя, давай не будем выпускать. А погулять отведете? Погулять на травку. Может, мы их дома оставим? Ты думаешь, они убегут? Смотри, какие они медленные. Вообще-то, это у нас улитка так спряталась, и она выползет, если ее не трогать. Я хотела спать. Мне кажется, они наелись и спят. Огурчик кушает и на меня смотрит. Ну, вообще-то это осень улитка. Улиточка, вылезай, это я. Улиточка, вылезай, это я, Дима. Улиточка, прячься. Это тебе вредно. Прячься. Смотри, как огурчик сгрызла. Похоже, наши улиточки молодцы. Так хорошо грызут огурчики. У них зубки есть. Вон, видишь, как погрызли. Даже клееры. Пусть ползает. О, капусту грызет. Да, мама? Это я, Ика. Надо их коготь. Надо. Нет, надо. Акаять. Не надо. Не надо. Это выползай. Планирует побег. Мама. Сейчас как свалится? Мама, может, Ты коробочку... куда ползешь? Мама, может, коробочку туда подложим, чтоб не упала. Думаешь, упадешь? Упадет? Угу. Она же прилипала, она может ползать даже вверх ногами. Улиточка не выползла. Мама, а я там вижу большую дыру. Да, но это, наверное, туда прячется, когда... Нет, вот здесь большая дыра. Да, большая дыра, ничего себе. Ой, рога. Это не рога. Глаза. Это у нее такие длинные глаза. Длинные. И этим улиточкам не страшен ветер. Вот, смотри. Аж глаз согнулся от Миросима дуновения. Видишь, тоже им ветер. Ой, бедная улиточка.
Мама, ты видишь там... Завтра Ма. выпустим? Нет! Мама, посмотри тут на большое отверстие. Ну-ка. Вон, видишь? И здесь, это игла. Мирось показывает свою игру улитки. А еще раз покажи, она, наверное, не видела хорошо. Думаешь, она теперь видит? Угу. Хорошо. Вот смотри. Оп, оп, оп. Улитка внимательно смотрит.